Шановні друзі, програма Харків онлайн день продовжується. У художній галереї Мистецтво Слобожанщини працює восьма щорічна звітна виставка харківського фотоклубу «Фокусники». Розповісти про неї докладніше. Я запросив завідуючу галерею Мистецтво Слобожанщини Віру Лагутіну і директора харківського фотоклубу Бориса Близнюка. Доброго дня, панове! Доброго. дня. Отже, 23 січня у вашій галереї відкрилася нова експозиція і е, вона вже декілька днів працює. Як працює? Багато відвідувачів? Так, да, людей вже, в общем-то, багато було, ще багато очікується. Виставка вийшла вдячна, це рокова відчутна виставка Харківського фотоклубу, на неї представлені різні жанри, різні виды, техники даже, в общем фотографического искусства. И представлено 18 авторов, все члены Харьковского фотоклуба. В общем-то, объединяет их всех любовь к фотографии. Ну, давайте попросим подробно рассказать про авторов, которые представили свои работы на выставке Бориса Близнюка. Борис Близнюк – директор Харьковского фотоклуба. Отже, какие жанры, какие авторы представлены на выставке? Ну, я начну, наверное, немножко издалека. Дело в том, что Харьковский фотоклуб – это объединение фотографов-любителей. Вот областная организация наша, прежде всего, объединяет фотографов, которые занимаются фотографией, любят фотографию и занимаются фотографией Ряд ребят занимаются очень давно фотографией, ряд ребят недавно только пришли в фотографию, и это, в общем-то, и отражено на выставке в, в, в уровне работ. Uh -huh. Поэтому я не могу сказать однозначно, что, скажем, у нас выставка получилась просто, скажем, потрясающая. Да? По одной просто Ну, я рассуждаю с точки зрения, ну, скажем, критики. зубры, все. Да, Но в связи с тем, что это отчетная выставка, отчетная выставка, поэтому здесь, ну, как бы, участие обязательное. Обязательно. Uh -huh. Это своего рода экзамен экзамен, а, да, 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 зачет, да, да, может не экзамен, но зачет это уж точно, вот. В связи с тем, что увлечения фотографий разнонаправленные, соответственно, и на выставке, то есть разножанровые увлечения у фотоклубовцев, соответственно, и работы тоже разножанровые. То есть здесь есть и портрет, он, наверное, представлен преимущественно портрет. Есть жанр жанровой уличной зарисовки, так называемая стрит-фотография, угу. стрит-фото. Есть прекрасные натюрморты. Ну и еще, еще, еще. То есть, природа представлена прекрасно, пейзаж представлен прекрасно. То есть направления очень и очень различные. Конечно, такой ну, тематической линии нет, потому что, как я уже сказал, что это просто отчетная выставка. В планах и перспективах, конечно же, либо коллективные, либо уже персональные выставки, и там уже они будут тематическими выставками от авторов, от фотоклубовцев. Mm -hmm. А у рамках этой экспозиции, э, як завжди э, заплановані певні заходи, і я зараз звертаюся до вас, пані Віро, аби ви розп розповіли докладніше. Конечно же под закриття виставки буде встреча з авторами. Я не могу не перечислить їх імен. Давай Александр Маляренко, Александр Шишлакова, Александр Деревнин, Александр Пшеничный, Артем Кобец, Андрей Шуба, Борис Овчаренко, Евгения Берези, э, евгений березицкий евгений зинченко дмитрий зубков ирина Деркач, алексей сухаребров екатерина годецкая елена ивановская татьяна бутвина николай довбыш константин костин mm -hmm. То есть вот а, ну конечно же борис близнюк mm -hmm. директор харьковского клуба фотоклуба все это авторы члены Харьковского фотоклуба, но это не все члены, не все, конечно да, же, а... это вот часть представлена. И с ними можно будет пообщаться 6 февраля в 5 часов у нас будет встреча с авторами. Традиционно встреча с авторами. Да, будет беседа о современной фотографии с Борисом Близнюком, это состоится 30 января в 5 часов. Будем фильм показывать о цветной фотографии Леонида Парфенова, посвящен, ну, посвященный э, Прокудину-Горскому «Цвет нации». Э, о, фильм он... про кулеровую фотографию – это мастер-класс? Да, это або это це... Нет, это э, документально-художественный фильм, mm -hmm. созданный Парфеновым о, о прокудине о цветной фотографии, он, в общем-то, один, один из э, родоначальников, да. Да, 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 родоначальников цветной, цветной фотографии, фотографии в России. Да. Uh -huh. а, очень а, информационный, скажем так, фильм mm -hmm. интересный. Также у нас цикл лекций «Наше пространство и время украинского искусства». Лектор Викентий Пухарев. Будет лекция «Художнего середки Украины 19-20 столетия Харьков» про Харьковскую школу. Это мероприятие состоится 29 января в 5 часов. И 28 января в 6 часов, то есть завтра, у нас это состоится благотворительный вечер, вечер украинско-русской поэзии mm -hmm. э, mm -hmm. с Михаилом Красиковым и mm -hmm. Сергеем mm -hmm. Жаданом. Mm -hmm. про... Это, в общем-то, mm -hmm. тоже интересное событие. Ожидается, в общем-то, много людей. Это благотворительные вещи. Вечер мы собираем деньги на помощь а то угу. на тепловизор, собственно, поэтому и тепловизии. Угу. Вот. Но это на базе галереи проводится. Вот, тепловизор для 92-й окремой механизованной бригады. Да. Угу. да. А, и а, тому завтра, 28 січня о 18 годині, наши Ті наші харків'яни, які бажають взяти участь у цій благодійній акції, Будь ласка, завітайте до, до галереї Мистецтва Слобожанщини. Я нагадаю, що вона розташована у Держпромі у четвертому під'їзді, вхід з боку е, площі Свободи, і м, благодійний внесок е, на завтрашньому заході складає всього навсього 30 гривень. Так. Якщо е, на те буде ваша ласка, будь ласка, завтра о 18-й годині. Отже, е, Сергій <рек> Жадан е, е, і. михайло Красиков. Mm -hmm. Что они там предлагают представлять? Это вечер поэзии. То есть, mm -hmm. конечно, будут стихи, будет поэзия. В любом случае это организовывается, собственно, их организация, то есть это за ихнюю инициативу. Да, mm -hmm. по их инициативе, но на нашей базе. Скажем так, поэтому что конкретно будет, я не могу сказать для меня, это тоже будет сюрпризом. Угу. Но, зная и Михаила Красикова творчества, и творчество Сергея Жадана, это будет достойно. Но, если вернуться к выставке все-таки... Вот же, а... вы попередили... Фокусники. Да, давайте повернемся до выставки подсумковой выставки фотографий в Харьковском Фокусники ⁇ да, то хотелось бы немножко обратить внимание, что да, это отчетная годовая выставка, да, это своеобразный зачет, но одна из неотъемлемых частей Харьковского фотоклуба, это все-таки качество продукта, качество фотографии, которую делают авторы этого клуба. Можно я э, трошки вас перебью? Про якість. А, Может, мы дадим э, слово Борисове. Что а, мается на увазе? Якість. О а глубине, о а истории. То есть, вот я об этом, собственно, хотела рассказать, что к этому стремиться, во всяком случае, как вот со словом Бориса, как он рассказывал на открытии и в интервью, что каждая из работ, на всяком случае, стремится к тому, чтобы рассказывать свою историю. Вот, да, расскажите об этом, пожалуйста. Ну, по большому счету, нажимая кнопочку, фотограф пытается передать те чувства, да, либо рассказать, либо рассказать те мысли, которые присутствовали в данный в данное мгновение, да, в данный в данный момент, передать это в картинке. И если это удалось сделать, значит Робота состоялась то есть, безумовно, снимок, снім, снім, снимок состоялся. Треба до цього а, прагнути. Не завжди це виходить, але ж так, все так, ж таки, так, так якщо а? дійсно ти бачиш, що вдалося, тоді можна таку роботу вже представляти. Це правильно то есть, один із критеріїв. Я не буду брати з класичні які то критерії оценки снімка. Які, які класичні критерії оцінювання? Ну это академическая школа, то есть э, академическая школа говорит нам о каких-то определенных правилах композиции, да, постро, построения снимка, а, говорит о читабельности снимка, да, угу. м -м плюс, скажем, свет, да, свет. А, дело в том, что если бы все снимки делались только по этим правилам, наверное, они были бы скучны. Поэтому, зная правила, есть смысл а, обоснованно их нарушать. І навірно, бути ізюмінка картинок може би не во всіх, ну в ряді да ну, якщо Як раз... порівняти фотографію з музикою, є, є тема, а є імпровізації так, на так, тему. Так тобто, так. це вже коли порушуються певні правила фотографії, якщо вони ну так би мовити, грамотно порушуються, так. це вже можна віднести до, до імпровізації. Можно, можно провести такую аналогию, это действительно прямая аналогия, но э, хорошая импровизация это подготовленная импровизация, Без умов. поэтому да, Без умов. поэтому здесь в общем-то та же ситуация, то есть э, зная правила, осознанно их сознательно их нарушаешь для того, чтобы добиться какого то э, большего эффекта. Ну наведите пожалуйста, будь ласка. Э, У можно э, порушить такие правила? например, на нарушение, скажем, композиционное в плане построения расположения портрета внизу картинки, да, то есть когда общий фон, да, который гармони, гармонизирует, скажем, с самим портретируем. да. да. Как бы задавливает э, портрет. Я хочу обратить внимание еще и на фон, я Так, э, так, да, да, только... да. То есть, э, скажем, если если это мы делаем с точки зрения какого-то драматизма, да, вот угу. вот такая вот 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 такой прием, он достаточно распространенный, но он работает этот э, прием. Либо показать движение, э, мы размываем картинку полностью, да, то есть расфокусируем картинку полностью. Угу. Э, в ряде случаев это, в общем-то, работает на картинку. Ну, здесь, Естественно, во всех этих случаях надо быть достаточно осторожным, чтобы это не выглядело просто откровенным браком. Угу. А в плане критерия понятно, что в плане критерия вот отбора, отбора работ на выставку, естественно смотрели, то есть рассматривались работы с точки зрения вот этих классических каких-то правил и требований, канонов, да. Угу. Но, наверное, основным критерием было все-таки общий фактор такой цепляет или не цепляет, вот. А остается фактор. да, эмо, эмо, эмоциональный фактор, наверное, все-таки один из важных факторов. Да. то есть, э, будучи вот на, э, ну, на открытии выставки, я смотрел на реакцию зрителей, смотрел на реакцию зрителей, и в общем тоже было видно те работы, которые действительно достаточно сильные. Э, э, да, у этих работ э, зрители задерживались на дольше, <с. чем, скажем ну у, у других работ, то есть вот это наверное, основной критерий. Естественно отбирали на подвыставку, отбирали работы прежде всего сами авторы. То есть с точки зрения авторов это были их не лучшие работы, которые они сделали за год. То есть это обязательно. Обе... 14 -го да, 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 да. На, на протяжении 2014 года. После чего, то есть это отбиралось в какой то пакет работ. После чего здесь уже коллегиально есть совет художественный mm -hmm. в клубе и потом коллегиально в общем то проводился еще отбор дополнительный ну в общем то как, скажем так две ступени такие в общем по отбора. Дякую, пане Борис, да. шановні друзі, якщо ви хочете Мати власну оцінку робіт харківських фотохудожників, які виходять до харківського фотоклубу, якщо ви хочете дійсно зробити власний відбір. Того, що буде ціпляти або буде чіпляти або не буде чіпляти, я хочу нагадати, що галерея мистецтва Слобожанщини розташована у четвертому під'їзді будівлі Держпрому вхід з боку площі Свободи, і працює фотовиставка з вівторка. По суботу з 11 до 19 години, тобто, це добре відомі часи роботи галереї Мистецтво Слобожанщини. Шановні друзі, я хочу нагадати, що сьогодні в програмі Харків онлайн день брали участь завідуюча галереї мистецтва Слобожанщини Віра Лагутіна і директор харківського фотоклубу Борис Близнюк. Ми говорили. Про восьму підсумкову фотовиставку фотографів Харківського фотоклубу Фокус Нікі, яка працює у галереї Мистецтва Слобожанщини. Що ж, я дякую вам за візит до програми Харків Онлайн День. Мені здалося, ми зацікавили наших глядачів. Програма Харків Онлайн День, шановні друзі, продовжується. Попереду, як завжди, багато цікавого. Не перемикайте.